Мы с вами, как никогда, вот я честно, я не помню решения в то время, которое бы так круто нам с вами, но мы только так, ну, с таким боем, да, с такими, скажем, эмоциями, чтобы мы это так все проходили, обсуждать. Если честно, то, ну, очень больно, как по мне. Смотрите, жизнь один раз в одном состоянии. поселок не собирается. И сходки людей мы делаем. И планерки эту тему мы И заседание рабочей группы, как и сегодня не являемся, мы тоже сейчас проводим. И, и, разные варианты, ну действительно разные варианты считают, если честно. Вот надо дать должное администрации. Э, он нас, может быть не совсем популярный для нас, но он настаивал на этих трех вариантах. Он пытался действительно считать эти варианты. Ну, это, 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 как бы всего слов сегодня, да, вот мы действительно дискутировали две понимали там, подскудно подспудно с вами понимали, что это хуже, чем одна но 那你说，那那。 у нас в прошлом году я Поэтому, если не возражает это участие в создании Сарам Тимофея, да, даже не буду присаживаться. Сарам в зале. И 18 говорим села без выключения. Все на месте, все села раз. Тому, да, конечно, нас не мы начали трудиться, но много сделать не успели. Договорились только о том, что я слушал состав рабочих группы в вашем распоряжении. Договорились, что мы все принимаем решение

финансовую составляющую, ресурсную, ну, не просто финансовую, а ресурсную составляющую возможного объединения импорт без города, а с города. Таким образом, на сегодня мы рассматриваем два варианта. Первый без города, или наоборот, первый с города, а второй без города. И, повторяю, что раз прошу озвучить ресурсную составляющую, финансовую составляющую, кадровую составляющую, если это прочитаем. Эти финансовой составляющих. Чем дальше начинаешь копать, тем больше вопросов начинает возникать. Во-первых, самое главное, с доходами там все понятно. Там ПДФО, плата за землю и так далее. Там с этим все порядок, понятно. Идем дальше. С кадром. Посчитайте кадры. Значит, посчитали сначала все кадры, потом оказывается, что... Все органы центральной власти, имеется в виду полиция, пожарные и так далее, вот это все ну, или может ложиться, или не может ложиться на плечи ОТГ. Скорее всего, не будет ложиться. Я пересмотрел все записи, которые мы еще получили, когда я был в Балке, когда мы были в Балке, вот там у них пока на сегодня центральные органы власти финансируют центральный бюджет. Соответственно, здесь... Дальше идем. Кадровый состав самого обеда специального Закон регулирует, что минимум 25 человек. Начинаем общаться и говорить по поводу по этому, по вопросу. Я с другими там поговорил громадами, там не обязательно есть 25. Может быть 19. Может быть 18. С молодожом поговорил, он говорит, ну минимум 19. Вот. вот такая ситуация на сегодня. Какой э, расчет, если мы объединяемся все вместе, вот нам сейчас она вам задача, да, посчитать 18. Опять нету никаких нормативов, которые бы регулировали этот вопрос. Поэтому посчитать сейчас, сколько будет у нас там сотрудников работать в объеме в Соответственно, и посчитать более детально, какие у нас будут затраты. Пока на сегодня нету возможности. Почему? Потому что надо ехать в Одессу конкретно садиться, конкретно задавать конкретные вопросы. Конкретными людьми, в конкретном месте, конкретное время. Потому что на сегодня вот так вот взять, сейчас посчитать нет. Значит, по, в целом по доходной части. Доходную часть, то, что мы уже посчитали, на дано известно, если мы берем 18 громад, мы в целом готовы передать на сегодня все финансовые наши данные для того, чтобы не только считали мы, а еще считали там. Соответственно, мы мы давно, давно уже сделали, да, Денислав, все эти листы, которые мы должны были заполнить и отправить на Одессу. Мы это можем сделать сегодня. Спроможность этой громады, которая... Ну, у нас самое больше что интересует? Нас интересует спроможность этой громады, да, 18 -20 -20. Это больше, ключевой вопрос. Нам же не волосы это Нам нужно понять, принять управленческое или какое-либо решение, или для себя понимание, как минимум, это вот успех или не будет, да? Вот. Ну, пока на сегодня интуитивно, что будет успех, да, вроде все хорошо. Как он будет дальше? Потом третий, самый главный вопрос. Непонятно с тем же, как и сколько денег будет выделяться за то, что мы взяли и объединились. Вот тоже непонятно. Целую неделю разбираюсь. Потому что без вот этих денег, которые государство должно и готово выдать нам как пряник, как бонус за то, что мы объединились, полного порядка, четкой, ясной инструкции нету. 10,7 миллиардов я разваривал. Это может быть громада 40 тысяч человек, попросить на 200 тысяч, и им не дадут. Ничего, ноль получится. Может быть, 2 тысячи объединенных громада попросят на 40 миллионов, если что-то кому-то понравится, дадут эти 40 миллионов. Вопрос вот на сегодня этот не отрегулирован. На сегодня, к сожалению, по последней информации, которую опять же я получил в устной форме, никаких письменных ответов по этому дело нет. И если нет четкости, ясности в вопросе получения вот этих всех э, дотаций, субвенций, пряников, трансфертов, как угодно это называть, если нет четко ясности, то опять же надо время, надо подумать, еще спокойно собраться, еще раз четко и ясно понять, какие там у нас гарантированные средства мы можем получить от того, что мы объединились. Если это никаких средств гарантированных нету, то, ну не знаю, уже, я сейчас скажу не как чиновник, как человек, тогда скажите, пожалуйста, какой э, Ну вот вы, да, вы сами, вот, спасибо, помогли. Я говорю о том, что давайте сейчас вот конкретно я в настоящей неделе, у нас сейчас будет на фестиваль в, в Кодаме, да. Кстати, всех тоже в Кодомском районе. Тоже в гозовый случай всех приглашаю. Значит, я там буду, там еще будут тоже мои коллеги. Они также точно озабочены этим вопросом. Также точно у них вопросы. Скажу, доп доповедаю всем. Минимум то, что от нас требуется, на сегодня мы сделали. То есть мы получили эти листы, мы их заполнили. Все, что касается района, все, что касается сельсоветов, спасибо всем, поработали. И спасибо команде, которая сейчас в То, что от нас как минимум требуют, мы сделали. Мы отправляем, мы отправляем просто голые цифры. И у нас, собственно, не было задачи взять и посчитать, и сами определиться с промоутером этой задачи, э, громадой. Почему? Потому что ну, это, это посчитать конкретно вывести, будет тут толк или не будет, здесь толк, это на самом деле инициатива лично моя. Потом дальше Команда меня поддержала, и мы сейчас вот просто целыми проектными офисами так называемый, когда по 3-4 ноутбука сидит, находится в одном помещении, и мы все вместе делаем одну таблицу. Это как в айтишниках он называется, это как в проектных командах называется, разработать быстро проект и так далее. Вот мы сейчас уже так умеем работать. Это хорошо, это плюс. Очень было позитивно, что мы увидели много разных вопросов, например, как деброки на одного... У ученика детского сада уходит 55 тысяч гривен. Это было очень интересно было. Допустим, получить информацию. Да, и так далее. Но мы сейчас давайте возьмемся к тому, что нас интересует. На сегодня мы подаем эти документы. На сегодня 18 рад, это спроможная громада. Не удалось, к сожалению, сейчас получить конкретную важную информацию, что будет с теми деньгами, или будет они не будет деньги. За то, что мы объединились. Это мы дальше продолжаем выяснять. Город тоже с ним надо дальше продолжать Вот такая ситуация. ясно, да, ситуация? Э как по мне, по ничему нет. Это на город ничего не предлагает, а мы туда не намазываемся. Примерно так. Зачем их считать, если они ничего не дают и никаких пропозиций не мало? Вообще их не видят. Понятно, есть еще желающие. Вопрос, Можно? Что дало нам то, что мы передали им часть земли? Можно посчитать? 15-20 назад мы дали им часть земли. Город, ну давай так, что нет. мы имели? Давай так, мы отобрали Яковлевич, <свят> <яхты, свят> и мы с этого имели <свят> и на Куршану, а, а <свят> <и> на Куршану. Мы отдали половину сельского совета Фонтанского. мы отдали половину, не половину, но. Тысячу гектар мы отдали Ору. Значит так, получается доход. Еще раз. Можно... Завтра А теперь, очень правильно вы говорите, очень правильно. Смотрите, давайте, давайте я попробую еще раз. Давайте я еще раз попробую. Попробуем. Давайте еще раз попробуем вдох. То а то что -то в этом минимуме, который мы открываем в отсутствует одна вещь. Протокол. Состояние рабочего минимума. Протокол состояния рабочего минимума. Вот сегодня я предлагаю его. Форму, этот протокол, для которого мы там находимся. Может быть, мы не все знаем. Скорее всего, так. Да. Может быть, мы не до конца владеем всей нужной для нас информацией. Это тоже так. Но сегодня мы вынуждены с вами принимать решение, на базе той, которой мы владеем, на базе той, которую мы знаем. Если завтра, или послезавтра, или там 24 -го июня город готов выдаст на Да, свою математику, значит мы еще раз соберем рабочую группу и даем еще одно решение в свете того, какая информация будет уже. Поэтому в этой ситуации у меня остается один вопрос. Пожалуйста, не голосую к администраторам сегодня,

Те, кто голосует поднимите пожалуйста руку кто за этот вариант спасибо Те, кто, кто против этого варианта еще слайд, кто голосует нет нет рабочая группа приняла решение единогласно в этой связи уже который не может изменить, на которого мы должны знать информацию. Мы обязательно соберем еще раз комиссию, рабочую группу в этом же составе и проголосуем или нет проголосуем. Послушаем информацию, по проголосуем, если будет нужно последующее решение. На этой ноте, с учетом того, что может быть действительно будущего Одесса, Суда Гангарьевич, мы послушаем ту сторону, может быть там какие-то предметы, какие-то расчеты и вещи и так далее мы обязательно что? Приедем сюда, соберем всех вас, доложим ситуацию, и тогда мы либо изменим наше решение, либо оставимся. Это тоже как источник информации, я имею в виду просто решение. Это тоже его надо рассматривать как позицию, да, где-то обусловаться, где-то где -то на в Поэтому то, что решение принимается сегодня, его, я думаю, нельзя считать. Совершенно точно. Мы принимаем решение по состоянию на сегодняшний день с учетом объема той информации, которую мы владеем на сегодняшний день. Все хорошо, можно да. я добавлю? Да. Да. да, сейчас, сейчас, сейчас. Э, еще раз, хочу уточнить. Мы просто сейчас проголосовали за то, какие варианты мы подаем. Мы подаем один вариант. Да. Да. да, это то, что мы считаем нужным, что исходя из того, что не предоставил город мы говорим, что оно ну, нет такого. К сожалению. К сожалению. Да, И, да, к глубокому сожалению. И мы это фиксируем. Мы это фиксируем. Про такое это не правильно. что вы смогли просто правильно... Да, это